Ребят, короче, пост про свист на 1.2 моторе. Смотрите, на холостых я нашел, как это сделать, показать, что за свист. Короче, я пережимаю клапан вентиляции. И вот такой страшный звук происходит. И происходит он на ходу, если сбрасывать обороты с 2000 и до 1000. Вот этот вот звук присутствует. То есть, если свыше 2000 и бросаешь газ, такого не проявляется. Звук идет как раз от крышки маслоотделителя. Вероятно, та стенка, которую я сломал, в принципе, и работает. Не работает, точнее. Кто-то спрашивал про клапан, который идет в дроссельную заслонку. Если снять шланг, то будет засасывать воздух туда. Клапан, я не знаю, по какому принципу там работает. Так что вот, ну, звук реально адовый. Слышно его издалека, там такой ощущение, как вот троллейбус едет плохой.